Действительно гениально поете, поэтому я предлагаю продолжить эту традицию пения. И сейчас я исполню песню, которую каждый из вас мгновенно узнает, а после этого я выйду к вам в зал. Для того, чтобы увидеть вас поближе, познакомиться с вами, прикоснуться к вам. И для того, чтобы устроить самое масштабное караоке в Казани. И не просто караоке, народный караоке. А правила очень простые. В моменте, когда я буду проходить, любой, абсолютно любой желающий может поднять руку, и я предоставлю микрофон и возможность самостоятельно, без моей помощи, в сопровождении гениальных музыкантов, исполнить припев данной композиции. А песня называется «Улетай». Улетай на Бали и летай, 5 минут и шаг один за край. Улетай, меня не забывай, улетай, весь мир к твоим ногам. Мы уже по разным берегам, ты молчишь, а что еще сказать?